Привет! Меня зовут Риго Мустельер, у меня 27 лет, и я приехал из Кубы. Под номером три. Я, конечно, горячий кубинец, танцую, салсу, бачата, меренги и все латиноамериканские танцы, которые возможно. Очень хорошо заводит публику. А, ну, когда я пою, все смотрят на меня и говорят, боже, это хорошо, это классно. Я пришел на это проект, чтобы все женщины Украины, и, конечно, ты на накарал. Такая секси. Кровь уже горит. Уф. Вот они. Спасибо, четыре большое. кресла. Их надо развернуть и стать голосом Хошу. Украины. Украины. Хочу. Давай, Хошу. удачи тебе. Спасибо большое. Иду. Давай, Ригочка. Мы с тобой. Solo en tu boca yo quiero acabar todos esos besos que te quiero dar. A mí no me importa.

Добрый вечер. Добрый вечер. Как вас зовут? Откуда вы? Да, меня зовут Риго. А полное имя это Ригобер. Ригобер Мустерлер. Ригобер. Да. Да. А я приехал из Кубы. Я А есть здесь именно из-за самая красивая девушка. И здесь Конечно. Я очень горжусь, что я здесь, и я вижу... Так ближе, знаешь, это так приятно. А ближе! А ближе! О, пожалуйста, давайте ко мне, пожалуйста. Ну все, вот оно все решено. Я Просто я вас обниму. Он всех обнимает, а они идут к нему в команду. Я вас хочу забрать в свою команду. Отлично. Но! Обязательно. <связь> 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 все, забрала. Я хочу тебя пригласить на сальсу. Estes moços estão cebados, só me dá um conselho. Sichas, Sichas, Sichas. Até a gente. Passiva, policial. E ataque lá. Onde está você? Uou! De... Uh -oh. Tem tá Сына, у меня кровь горит уже. Все, бабки, не мав ваш Это точно. Настоящий мужчина вы должны жениться после этого танца. Да, но. королева не давала согласия. Подождите, чем вы будете заниматься на репетициях? Вы подумайте, это серьезно. Да. Будем танцевать. Ага. И мы будем петь и поражать сознание всех женщин Украины. Вот. Я за. Я хочу, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. Что? иди ко мне, я хочу тебя отдымат. Это так приятно от вас, пожалуйста. Пожалуйста, еще один раз, пожалуйста. Еще один раз, ты и сел. И больше, и и больше, и больше не а, буду. Я скромно, не буду. Чуть чуть Скромно. Вот. Спасибо. А теперь нужно все равно сделать выбор свой. Узаконить наши отношения. Да, ты на. А, конечно. Да, конечно. Иду к тебе, конечно, иду. Я у тебя не буду снимать, давай только я. Пошли, со мной. Мы ушли, пока. Удачи, думай о музыке. В первую очередь. Браво, браво, браво. Это твои друзья, здравствуйте. Кубинская тусовка. Мы тоже, да, наверное, кубинец. И удачи, и до встречи. Спасибо, ты на карту. Пока. Пока.